Ну вот на часах начала 7-го, и как мы видим, здесь, на этой ярмарке, уже довольно много покупателей. И, как нам сказали, наша съемочная группа припозднилась. Торговлю пришлось начать в 5 утра, на час раньше намеченного времени. Повышенный спрос на сахарный песок по 60 рублей за килограмм. Один мешок в руки не спадает. Очередь выстроилась на 25-30 метров. Кто-то приходит семьями, чтобы взять два, но уже к 7 часам очередь за буинским сахаром истончается. Для чего сахар? Двое детей. Ну как для чего? Чай пить для чего? Министерство сельского хозяйства мониторит и предложение, и спрос. Вот заместитель министра делает фотоотчет. Здравствуйте, мониторите? Да, уже вот, по пути тоже на 2 рынках уже побывали. Ну, в принципе, везде, такая же картина. Люди все равно еще стоят в очередях за сахаром. Ну, в принципе, с сахаром у нас, как и до этого говорили, никаких проблем нету. Если мы на этот рынок привозили раньше 8 тонн сахарного песка, вот на этой неделе уже там вывезли 10 тонн сахарного песка. В принципе, пока все продается, сахарные заводы работают в штатном режиме. А что, мука? За сахаром? Да. Мука, молоко, овощи – категории продуктов, на которые спрос стабильно высокий. Цены на ярмарках на них остаются без движения в сторону повышения. Значительные очереди, и это повсеместно, к фургонам тепличного комбината. Люди с ночи занимают очередь. Вы представляете, с 3 утра. Машина очень поздно приехала, во-первых. Где-то спустя 3 часа после того, как люди очередь заняли. И видите, одна машина, отпускают медленно. Поэтому очень много времени уходит на это. А вот лично вы сколько стоите? Я? Тоже так же? 2,5 часа, что ли? Да, где-то так примерно. Все так стоят. Причина стояния – низкие по сравнению с магазинными цены. Порой в 2 раза. Большинство покупателей – пенсионеры, приходят на ярмарки каждую неделю. Много не берут. Запас под финансовый расчет и физические силы. Понемножечку. Я вот носить не могу много, я понемножку беру. Вот на той неделе мясо купила, вот на этой неделе яйца куплю. На какие деньги запасы большие делать? Пенсию я 12 штук только получаю. И хватает мне, я одна живу. Что касается общей тенденции цен, они растут. По официальной статистике, на прошлой неделе в общем рывок совершили капуста на 16% и репчатый лук на 24%. От ярмарки до ярмарки на отдельной категории цены тоже нестабильны. Так, яйца подорожали сразу на 5 рублей. Продавцы причину объяснить не могут, но на торговлю не жалуются. На упаковку очередных десятков тратятся секунды. Ну, нормально, Пасха же ближе. Ожидается за это. Берут побольше. Ярмарка по настроению, как лоскутное одеяло. Деловая, ожидающая, рассудительная. Эмоции от приподнятого настроения. Потому что это праздник. Приходишь, и душа радуется. До яркого возмущения. Это разве дело? Кто будет покупать такое мясо дорогое? Цены на продукцию зафиксированы Минсельхозом, но по ряду позиций, как и в магазине, установлена самая низкая. Так, на мясном прилавке на ценнике цифры от. Дальше, как сойдутся покупатель и продавец, чем выше качество, тем выше цена. Фермеры из Высокой горы объясняют, они также зависят от продавцов. То корма очень сильно подорожали, да, то есть идет неотъемлемый рост цены, в связи с этим приходится и нам озвучивать другую цену. Вот, то есть это не от того, что мы подняли свою наценку, да, то есть наш труд, он же тоже не бесплатный. У нас тоже детки, которые хотят кушать. У меня 4 ребенка, 4 маленьких детки, да, которые тоже хотят кушать. Главная цель ярмарок как раз сдержать цены от перехода в галоп, свести лицом к лицу покупателя и продавца. Цены все равно, получается, у нас дешевле на все продукты. Это за счет того, что, во-первых, поставщики сами напрямую приезжают, производителей здесь напрямую уже продают. Издержек все равно мало, но еще мы все транспортные расходы покрываем за счет государственного бюджета. Сами же аграрии утверждают, для повышенного ажиотажа оснований нет, запасов у фермеров достаточно. Хватит. У нас в районе, если взять, по сравнению с прошлым годом, наоборот, увеличилось поголовье коров. То есть реализуемая продукция тоже увеличилась. Готовность к весне и к новому урожаю уже здесь. Пока одни набирают лук для посадки, другие покупают живой товар. На долгую перспективу у этой семейной пары в коробке целый куриный гарем.
Недорого? Нет, недорого. 400 рублей это доминантные. Они идут, зеленые яички несут, очень красивые, почти не отдыхают. И 330 рублей курочки, ну, обычные такие, рыженькие они по цвету. Ну, нам своих яиц на всю зиму хватило. Вот было 9 курочек и петушок. И вот сейчас еще приобрели. Внуки очень любят. Для внуков стараемся. Время весенних ярмарок перевалило свой экватор. Провели 3, осталось еще столько же. Свою работу они завершат 23 апреля. Татьяна Тимошенко, Андрей Мохов, 7 дней.